Сегодня была несложная ситуация. Сегодня ситуация была, откровенно говоря, критична. И я благодарен всем ребятам батальона. Только они могли это все на самом деле остановить. То, что сегодня происходило. Батальон находился на дальней позиции, 25 километров от Мариуполя. То есть на дистанции, на которой которую нужно было держать для того чтобы город не обстреливался градом на батальон наступали сегодня батальонной тактической группой ротой танков ротой бмп кроме этого кроме этого всего несколько дивизионов самоходных артиллерийских установок град батарея минометов 120х и ствольная артиллерия. Неделю батальон создавал с помощью добровольцев местных. Батальон создавал оборону. Мы создали там достаточно серьезный укрепрайон, который выдержал сегодня полностью целоденный бой с раннего утра до вечера. Фактически после того, как подбили два танка, Урал, противник откатился и началась артиллерийская долбежка все силы, все, все тяжелое вооружение батальона АЗОВ состояло из миномета, зенитной установки 22 мм, 23 мм и противотанкового противотанковой управляемой ракеты Фагот. За время боя фактически укрепрайон, как и половина села Широкина, перестала существовать. Там перелопачено, уничтожено все. После того, как самоходки, танки, которые подошли напрямую на прямую не смогли это все сбить, подтянулись установки ГРАД, которые выжгли то что, то, что не было перелопачено. Блиндажи, окопы, все перемешано, смешано, развалено просто с землей. Фактически ничего там не осталось. Удалось нам выйти, не глядя на потери. Уничтожили всю нашу тяжелую технику, подбили БТР. Сейчас у нас есть множество раненых, есть пропавшие без вести. Надеемся, что пропавшие без вести, потому что блиндажи, в которых они находились, просто уничтожены. Вот. Но противник был отбит. Широкино не взято. И Мариуполь, соответственно, не обстреливается. Сегодня градом. Плохо в этом том, что э, мы не дождались ни артиллерийской, никакой поддержки. Отрезанные полностью на этом пятаке за 23 километра от города, э, простреливаемые совершенно со всех сторон, э, нам противник уже совершил фланговый обход танками. Ребятам пришлось держаться целый день. Никакого огня, ни по нашим корректировкам, э, ни почему не было произведено. Не было предоставлена никакая тяжелая техника, которая могла бы спасти ситуацию. Сейчас я хочу сказать э, следующее. Это касается всей Украины, но в первую очередь Запорожской, Днепропетровской, Николаевской областей, тех областях, тех областей, на которые будет направлен следующий удар. Сейчас главная цель противника Мариуполь. Он совершенно не собирается вести никакие переговоры, и в них я не верю. Не на грош Я знаю, что они будут пытаться продавить дальше. Здесь нужно остановить врага. Любой ценой. Мы не можем сдать 400-тысячный город, где нас поддерживают ну, сотни и сотни тысяч человек, которые выходят, борются с нами под огнем, копают для нас окопы, всячески помогают армии и не собираются уходить из своего города и своей земли. Сдать его мы не можем. Батальону нужны военные специалисты, артиллеристы, танкисты, механики, наводчики, операторы и так далее. Нужны кадровые военные. Все, кто хочет отстоять свой дом, нашу страну, я предлагаю присоединиться к батальону. От нашего правительства, от нашего военного министерства я прошу тяжелой техники, которой так сегодня не хватало. Если вы не готовы поддержать нас сами, хотя бы дайте ее нам, чтобы мы могли воевать. Все жертвы, которые сегодня принес батальон ради этой страны, ради города, они могли бы быть э, намного более значимыми. Ответ мог бы быть намного более значимым для противника, если бы у нас было хоть какое-то тяжелое оружие, а не один миномет и одна 23-миллиметровая зенитка. Я верю, что мы остановим врага под городом. Я верю, что мы не уйдем отсюда. И знаю, что мы не уйдем отсюда ни в коем случае. Сегодняшняя атака показала, что 70 человек могут сдержать 300 пехотинцев и множество бронетехники. Вопрос только в том, поддержат нас или нет. Надеюсь, что мы будем услышаны. Слава Украине!